В одной машине одна более укомплектованная, другая чуть менее укомплектованная. Они предназначены для разных задач. Одна чуть более полевая, другая для шоссейной, второго этапа эвакуации между больницей счастья и госпиталем. Мне трудно ответить на этот вопрос. Если будет краска, то мы, конечно, ее закамуфлируем из баллончиков. Ну, чем меньше ее видно, тем лучше. Дело в том, что по Красному кресту наши противники, враги, они стреляют еще более... С большим удовольствием, чем просто по машине. Поэтому, естественно, мы ее закамуфлируем баллончиками, но это не будет профессионально, я вам Я вам уручил, чтобы зараза у меня не была. Вы нам машину, мы вам бахир.